Привет, ребята! И сегодня в этом видео у нас клип. Да нет! И в этом видео я расскажу о том, как все было сначала. Зачем мы приехали на море? Все было удачно, но я встретил друга. Вот, теряла. Потом я сначала, ну это я говорила об пососах. Ну короче, я встретил друга, но не знал, что это мой друг. Ну мы с ним типа поссорились, да? Ну потому что я перепутал тебя из-за Найки. Зачем ты ее надел? Просто одел. Да, 9 часов. Да, точно.